Друзья, приветствуем вас на YouTube-канале Гагауз Медиа. Это проект «Единомышленники». Здесь, как всегда, мы ведем дискуссии по самым разным вопросам, обсуждаемым в нашем обществе. Любая организация так устроена, что в нем есть лидер. В устройстве гагаузской автономии есть башкан, исполнительный комитет, народное собрание, много лидеров. И много людей, называющих себя общественными активистами, лидерами, которые делают громкие заявления от имени всего народа. Правда, не совсем понятно, каким образом народ уполномочил их на подобные действия. Одним словом, в последнее время очевидно, что что-то не так в нашем королевстве. Гагаузский язык на грани исчезновения, и власти автономии игнорируют его, открыто демонстрируя свое нежелание использовать его в своей работе. Между официальным Кишиневым и Камратом полное отсутствие хоть какого-нибудь взаимодействия. И фактически в Гагаузии наблюдается финансовый, политический и социальный кризис. Почему так и есть ли решение? Об этом будем говорить сегодня. Но прежде, друзья, наше обращение к вам. Подпишитесь на наш канал, обязательно ставьте лайки, если наши дискуссии кажутся вам интересными. И пусть людей, которые следят за нашими дискуссиями, будет больше, тогда единомышленников в Молдове будет больше. Это очень важно для нашей страны. Мы так думаем и вас призываем делать все для того, чтобы единомышленников становилось больше. Мы все хотим достойных условий жизни. Мы все хотим качественной медицины. Мы все хотим хорошие дороги и коммуникации. Мы все хотим высокие зарплаты и пенсии. Мы все хотим, чтобы работали законы. Мы все хотим лучшего для Молдовы, и это нас объединяет. Значит, мы единомышленники. Здравствуйте, друзья! Сегодня в нашей студии проекта «Единомышленники», доктор филологии, поэт, писатель Гюллю Каранфил. Гюллю Каранфил, доктор филологии, писатель, поэт. С 1998 по 2008 годы научный сотрудник отдела тюркских языков Азербайджанской академии наук. С 2009 года председатель общественной организации «Мирас». С 2014 по 2016 годы координатор филиала по делам студентов в Институте управления, бизнеса и права, город Бурса, Турция. С 2016 по 2020 годы преподаватель в университете Айдын, город Стамбул, Турция. С 2019 года по сегодняшний день преподаватель на кафедре гагаузской филологии и истории Камрадского государственного университета. Учредитель конкурсов гагаузских стихов и прозы. Основатель и главный редактор литературных журналов на гагаузском языке «Айна» и «Гугущук». Автор нескольких сборников стихов. Учеба. Бакинский государственный университет имени Расулзаде, город Баку. Высшее образование по специальности филология турецкого и азербайджанского языков и литературы, преподавание и переводческая деятельность. Аспирантура по специальности тюркские языки, Национальная академия наук Азербайджана. Постдокторантура по специальности тюркские языки, Анкаринский университет, Турция. В 2005 году защитила докторскую диссертацию по гагаузской лексикологии. Zaman hayır olsun Güllü. Hoş geldin bizim programa. Çok sağ olun. Sal kaldırdım bakışımı sana. Da hiç anlamadımca başladım laf etmeye Gagauzca. Bezbeli onun için hani bana diyen sanırım hani Gagauziyada çok yaşayan insana diyeni. Sen o ince bir Gagauz dilinin simvoluysun zira her zaman Gagauz dilinde laf edersin. Kendi bakışlarını bu problemi açıklarsın. Ama ta baştan bu programı çekettirdiğiyle biz öyle düşündük, öyle karar aldık. Hani bu programı biz göstereceğiz Rus dilinde. Bu yüzden biz bu programda da Rus diline geçeceğiz. Ama isterim açıklama o niyetleri anklarını biz koyduk kendimizde başlarken bu programı. Biz isterdik yapmayı öyle hani başka insanlardan yaşarlar Kişinev'da ya da Moldova'nın başka regionlarında açık gelip buraya Gagauzya bizim stüdyamıza kendi fikirlerini açıklasınlar o oluşlara. Ne olur bütün bizim devlette, ne olur Gagauzya'da. Bizim de insanın, bizim Gagauzlarında olsun ta bir meydanı nerede geniş hem açık her taraflı bakışlar söylenirler da onlarla da tanışsın hepsi Moldova'da yaşayanlar. Bu yüzden bu platformda büyün Rus diline geçeriz bilerek hani Gagauz dili hepsimize diyene o en kıymetli işlerden biri. Doğru. Гюллю, уже совсем скоро, через несколько недель, мы будем отмечать 30-ю годовщину образования автономно-территориального образования Гагаузии. Ну, 30 лет это много или мало, но, наверное, для автономно-территориального образования это достаточный такой временной отрезок, и мы можем
посмотреть, оглянуться назад, посмотреть, где мы сегодня находимся, для того, чтобы какой-то анализ сделать. Это нужно и важно. Как вы считаете, на сегодняшний день мы можем ли сказать о том, что проект «Гагаузская автономия» успешен, что те идеи и цели, которые закладывались при образовании Гагаузской автономии, сегодня реализуются? Да, к сожалению, так говорить не можем. Так как прошло 30 лет, но вспомним цели, которые были поставлены перед автономией, когда наши, скажем, кто делал автономию, они хотели, чтобы жил язык и жила культура. Мы можем сказать, что сегодня не живет язык и культура. Язык преподается, но в школах только слышится, а в семьях почти уже его нет. То есть она в семьях чувствуется, но с детьми, дети, родители, оба гагауза, они не говорят на гагаузском. Это осознанно. Но вы знаете, Гюля, если вы сейчас, вот ваши мысли услышат те люди, которые находятся в исполкоме или в Народном собрании Гагаузии, они вам возразят, они скажут, как, вот столько делается, в школах на гагаузском языке говорят, язык преподается, концерты, посмотрите, какие книги издаются, концерты, там поем, там пляшем, там... Поем, пляшем, говорим, думаем на русском, битте. Мы думаем на русском. Дети не говорят. Подождите, Гюля, мы только сейчас думаем на русском? Мы, гагаузы, только сейчас начали думать на русском? Мы раньше думали на гагаузском. Раньше, вот 30 лет назад, мы говорим о том, что гагаузская автономия в этом году будет 30 лет. Дети говорили. Дети в Камрате, в Чадырунге, дети 30 лет назад, дети говорили на гагаузском. А что случилось? Где этот надлом? Как мы, в чем не доработали или что не было сделано? И как мы к этому подошли? Что сегодня на самом деле вы правы, и я не знаю, мы тоже делали свои исследования тогда, когда были депутатами, писали закон о расширении сферы применения языка. И очевидно то, что дети не говорят на гагаузском языке, и это такой сигнал к тому, что будущее поколение все меньше и меньше будут использовать этот язык в обыденной речи, и очевидно, что это большая проблема для гагаузской автономии, потому что если нет языка, будет ли автономия? Естественно. Как так получилось, что язык потерялся, растерялся, затерялся? Где-то было, значит, упущение, большое упущение. А в чем вы видите? Да, и чье упущение? Упущение, наверное, качественного Башкана или президента, Башкана уже, да, когда стал табунщик. Его же кто? Его же со стороны Молдовы же он был назначен. Выбирали были выборы. Да. Выбирали мы. Мы-то выбирали, мы всегда выбираем, но, как говорится, не всегда это получается. То, что нужно было бы автономии, вы это хотите сказать? Да. Но опять же, мы живем в демократическом государстве, и количество подсчитанных голосов на выборах определяет, кто будет башканом. Вот если бы тот башкан первый был бы, именно вот на первый уровень поставил бы язык, была бы другая ситуация. После давайте вспомним других башканов. У них не было тоже в приоритете, гагаузский язык не был на том уровне, на котором должен был бы быть. То есть все те проблемы, которые существуют сегодня, вам кажется, что тянутся вот с первых лет основания автономии. И если бы тогда, 30 лет назад, гагаузский язык был бы поставлен во главу угла, сегодня все бы в Гагаузии было бы по-другому. Было бы по-другому. Хорошо, секундочку, но я хочу задать такой вопрос. Хорошо, башканы с первого, как вы говорите, особенно первый башкан, они ставили во главу угла язык. Но есть ли люди, которые отстаивали, чтобы не говорить, боролись за гагаузскую автономию, а отстаивали идею рождения, появления, принятия закона об особом правовом статусе. И вот получили автономию. Почему люди не предъявляли таких претензий тогда к первому, ко второму, к третьему башкану, что подождите, вы все делаете автономию, вы ее развиваете политически еще как-то, но теряется наш язык. То есть где вот этот момент? Мы можем увидеть кадры, их мало, но все же есть какие-то архивные кадры, в которых мы можем увидеть, как люди тогда, 30 лет назад, говоря в том числе на гагаузском языке, на митингах и на различных собраниях, отстаивали право гагаузов иметь гагаузскую автономию, говорили на гагаузском языке. Сейчас все митинги, которые проводятся, они же на русском только. Конечно. То есть почему люди не требовали тогда от башканов? В то время был другой дух. Какой? Сейчас этого духа нет. У народа? Да, у народа нет этого духа. И я думаю, что, значит,
те люди, которые боролись за язык, что-то делали, да, пытались хотя бы что-то делать, то они не были просто услышаны. Я Кого думаю, вы они хотите? не О были ком вы сейчас услышаны. говорите, если так? Потому что, Давайте вспомним очень важно Танасоглу. Давайте проговорить вспомним этих людей. Танасоглу. Давайте вспомним Танасоглу, который работал в университете ректором и говорил со всеми, и здоровался со всеми на гагаузском языке. Давайте вспомним. Да, Ну тогда да. говорят, что действительно в университете был гагаузский дух, Да, и он да, да. чувствовался, Да, да, потому да. что и преподаватели, и студенты. Вот если бы тогда дальше все- это продолжалось Да. бы, то мы бы могли развить новое поколение, которое говорит и думает на гагаузском, и здоровается, и так далее. Сейчас кто у нас здоровается на гагаузском языке? А что сейчас в университете поменялось? Ректор по-прежнему гагауз. Да. Человек, Чего который участвовал в принятии закона о расширении сферы применения гагаузского языка. Что мешает сегодняшнему ректору, скажем, Он гагаузский дух? использует язык. Мы про дух, вы заговорили про дух, что Про дух. дух это что? Давайте объясним и для себя, и для тех людей, кто нас смотрит. То есть это Патриотический воля дух, одного который человека? был, нет, патриотический дух, который был 30 лет назад у народов, у всего народа. Давайте А вспомним откуда те он года. тогда брался и почему его нет сейчас? А вот тогда, я не знаю, тогда вот именно была задача именно построить нам автономию. И вот мы построили эту автономию и успокоились, мы расслабили. Но вы знаете, слово «патриот» вы использовали, и сегодня очень многие гагаузии называют себя патриотами, организуют тоже митинги, и на этих митингах Это тоже псевдопатриот. пропагандируют какие-то идеи. Скажите, вы считаете, что эти патриоты, ну, допустим, недавно, вот в воскресенье был митинг, вы считаете, что те цели, по которым эти патриоты собирают жителей автономии, они соответствуют интересам гагаузского народа? Они работают Какие на... цели, собственно говоря, на этих Да. митингах? Сложно уловить цель. Давайте поговорим. Да, Какие цели? Я, допустим, не поняла, какую цель преследуют как минимум 2 последних митинга. да, я тоже, в принципе, не разобралась, в чем суть, чего они хотят. Ну, они, наверное, там делают то, что им говорят сверху. Давайте соберем народ и вот сделаем так, что вот именно мы герои, именно вот наше сейчас руководство, вот мы герои. Вот поэтому и они, значит, собираются, чтобы противостоять, потому что Чему были противостоять? обыски, были то все, и вот они типа противостоят, вот говорят, они показывают, они стараются показать себя народу, что совсем не так, как показывает Молдова или там другие каналы. Вот мы дальше боремся. То есть вы хотите сказать, что они обелить себя хотят, но при этом используют гагаузский народ? Да, совершенно То есть верно. свои ошибки, Да, которые у них да, есть, они, да, чтобы их да, прикрыть. да. Они делают такого рода, значит, митинги, где собирается народ, где собирается много женщин, откуда-то не возьмись, да, именно вот много Но женщин. на последнем митинге уже было больше мужчин. Это тоже... То есть как бы у нас есть такой термин у одного бывшего политика, который бабушки особого Быстрого реагирования. Да, есть такой Бабушки термин, да. быстрого Видите, какие реагирования. термины у нас появляются? Сегодня, на митинге последнем было больше женщин. Куда-то не доехали, видимо, бабушки до этого митинга. Но суть не в этом, суть в том, что как получается так, что митинги, которые тут организовываются, непонятна цель этих митингов, непонятно, чего хотят объяснить людям, которых как минимум они собрали. И непонятно, почему на этих митингах в том числе не говорят на гагаузском языке, но очень часто говорят о том, что мы гагаузы, наша культура, мы должны свою автономию оберегать, охранять. Так никто ж не нападает на автономию. Совершенно Или мне верно. одной так кажется, что никто не Совершенно нападает верно. на автономию. Говоря о политических, о полномочиях, которые изъяты, скажем, у автономии, так на таких митингах не решаются такие вопросы, и не на таких митингах забирали эти полномочия. Это было сделано тогда, когда у автономии был башкан, как и всегда. И есть конкретный башкан, при котором эти полномочия, если уж и говорить, отбирались, то они отбирались, когда башкан сидел в правительстве Молдовы. Что за этими митингами, для чего они проводятся и какой месседж вы читаете для людей с этих митингов? И почему наши люди не реагируют? И либо должно быть очень много людей, которые поддерживают эти митинги, а мы видим, что человек 200, 150. Еще мы с Ленфёдной, готовясь к этой передаче, обсуждали, почему этих митингов стало много в последнее время, и мы пришли к такому выводу, что как-то так получается, что на этих митингах на
предпоследних двух организаторы упрекали людей, что вы не выходите на митинги, надо выходить, не надо сидеть по своим углам в доме, надо заявлять о своей позиции. То есть что это вообще такое происходит в автономии, когда людей просят выйти на митинги, когда у митингов нет определенных целей, не говорят на гагаузском языке, не говорят о тех проблемах, которые реально есть в автономии, то для чего этот митинг, что он несет и сколько в этом вреда для автономии? Чтобы развеять перед народом вот то, что были обыски, и типа обыски конкретного человека. Я не повинен, типа, и вот мы вот на виду, все хорошо, мы будем бороться дальше. Вот, по-моему, это просто развеять. Хорошо, вам как педагогу и как человеку, который всегда ратовала и ратует за гагаузский язык, почему, как вы думаете, эти патриоты, псевдопатриоты вы сказали, но люди, которые называют себя патриотами, почему они не говорят, не используют свой язык? Они не верят в силу этого языка? Ну, на митингах почему не используют родной язык? Я думаю, что они, в принципе, или им не нужен этот язык, или это не главное? Им он не нужен, и им легче говорить на русском, я так скажу. Им легче говорить на русском. У них он не очень-то и богатый, этот язык, потому что они всегда говорили на русском. Они говорили на гагаузском только маазада. Да, когда встречаются с друзьями, тогда они могут говорить. А вот выйти красиво, публично говорить на гагаузском языке, наверное, не могут. Но вы знаете, на этом митинге, как и на предыдущих митингах, главных виноватых в том, что ситуация такая или иная в Гагаузе, всегда видят в Кишиневе. И вот это вот противостояние, оно существовало всегда. И тогда, когда образовалась Гагаузская республика, и позже, когда была образована автономия, иногда эти конфликты достигали какого-то апогея, потом они становились тише, но они присутствовали всегда в жизни между Камратом и Кишиневым. Но вот с появлением в нашей гагаузской политике Шора, на мой взгляд, ситуация между центром и автономией обострилась. Да, конечно. И люди тоже как-то более смотрят на Кишинев сейчас с большей агрессией. Вот эта агрессия, которая подпитывается человеком, который находится вне нашей страны, она на что направлена? Направлена на то, чтобы сделать жизнь в автономии лучше, направлена на то, чтобы сделать гагаузский народ сильнее, направлена на то, чтобы упрочить или упорядочить что-то в жизни в нашей автономии, усилить позиции гагаузского языка или на что-то другое. По-моему, тут же, опять же, они хотят показаться шелковыми, хотят показаться добрыми, все умеющими, все могущими, и таким образом дальше идти в политику. То есть использовать Гагаузию как трамплин дальше в молдавскую политику. Мне так кажется. Есть такие политики, которые использовали Гагаузию как трамплин? Да, мы их знаем. Они сейчас что-то строят, другие партии делают в Молдове. Но мне кажется, вот именно очень жалко, что Гагаузия является трамплином, и мы позволяем это делать. Это очень страшно. А что должны делать люди, чтобы не позволять использовать Гагаузию как трамплин, а получить от Думать. жизни в гагаузской автономии все то, что мы могли бы иметь? Думать. Как думать? Люди должны думать. Люди должны думать. Почему вам кажется, что люди не думают? Они не думают, потому что, к сожалению, народ в не очень-то хорошем материальном положении находится. Ну, вы знаете, Гюлю, скажите, если мы посмотрим 30 лет назад, да, вот 30 лет назад, или даже, может быть, не 30 лет назад, 50 лет назад, 100 лет назад, гагаузский народ всегда был одним из маленьких, малочисленных народов, который существовал в составе какого-то крупного государства, большого государства. Страдал от разных режимов. Да, страдал от разных режимов, абсолютно верно. Да. Но, наверное, что-то было, что помогало уберечь и сохранить гагаузский язык, донести до сегодняшнего дня. Когда говорили гагаузы, говорили о том, что да, у гагаузов характер. Да. Куда все подевалось? Справедливый народ, говорят о нас. А сейчас? Любят справедливость. Говорят о нас, интересно, сейчас также. А давайте посмотрим, что о нас говорят граждане Молдовы. В составе одной страны мы живем. И, кстати, если мы говорили о митингах, вот на митинге как раз были высказаны несколько, на мой взгляд, недопустимых заявлений, когда в перепалке с журналистами один из
общественных активистов, как он себя называет, и одновременно с этим советник Башкана, что обязывает человека следить за тем, что ты говоришь, потому что ты явно публичное лицо. Да. И человек заявляет о том, что это наш дом, вы у нас в гостях. Да. Как вы к этому вообще отнеслись? Это абсурд. Я была просто, как можно такое говорить? Как он может такое говорить? Это большой абсурд. Я была в недоумении, чем он думает вообще, как такое можно говорить. Они еще хотят сохранить мир у нас в Гагаузии, у нас в Молдове таким образом. Но, Гюллü, это же вражда. Но нашим людям, возможно, это даже нравится, что такие смелые ребята, которые ставят на место, уж простите, мы ни тут в коем случае. Ставят на место людей, которые пробуют указать нам, хозяевам Гагаузии, это риторика тех людей, которые на митинге выступают. То есть понимание того, что мы хозяева этой территории, переходит в ранг каких-то выяснений отношений между гражданами одной страны. Мы так или иначе граждане одной страны. Конечно. А мы хозяева этой территории или мы хозяева Молдовы, как граждане Молдовы, мы все живем на одной земле, и общая страна Молдовы – это общий дом. Дальше митинга развивают мысли те люди, которые выступали на этом митинге. Один из них сказал в одной из передач общественного телевидения, радио, сказал, что нам придется, к сожалению, закрыть свою квартиру. То есть Гагаузию рассматривает как квартиру. Нам придется закрыть свою квартиру, потому что нам не нравится, как Кишинев относится. Я хочу, чтобы эту мысль, когда я привожу, это господин Ключик, эту мысль высказал в эфире общественного радио, я не понимаю, как жители автономии должны воспринимать речь такого общественного активиста, как призыв к чему? Как граждане Молдовы должны на это реагировать? Что означает «мы закроем свою квартиру»? Почему сейчас, когда очень взрывоопасная такая почва, скажем, да, в стране, в мире, наверное, правильнее будет сказать, в мире, почему такие призывы пускаются с легкостью, как мне кажется, в ход? То есть эмоциональный фон настолько уязвимый, чувствительный, что почему люди это делают и как это воспринимать гражданам Молдовы, которые, если слушали этот эфир радио, то они понимают, что гагаузы приняли решение, а решение никто не принимал, потому что один общественный активист, он не уполномочен заявлять это от имени всего народа, и когда он говорит, что мы закроем свою квартиру, потому что мы не понимаем. К чему это может привести? Эксоферно, одновременно с этим эти же люди говорят о том, что Молдова – это страна, в которой нет возможности высказывать свое собственное мнение, потому что здесь что существует? Но говорят о диктатуре. Диктатура, да. Я хочу сказать именно эту мысль. Здесь у нас диктатура. Ну, если тут диктатура, то в России что? Но скажите, почему здесь нет диктатуры для вас в Молдове? Вот Иван Ключик считает, Иван Бессараб это говорил, это мнение, что в Молдове есть диктатура, а вы говорите, что нет диктатуры. Почему? Для вас в Молдове нет диктатуры? Нет диктатуры. Почему? Для меня никогда не было, и для Молдовы тоже нет диктатуры. Я не чувствую, по крайней мере, этой диктатуры. Да потому что я помню, когда мы приехали из Азербайджана только, я в 2008 году, мы были с мужем в Кишиневе, и мы видели палатки прямо перед правительством. Мы оторопели, что такое, кто, зачем, как так можно? Вот палатка перед правительством, и полицейские ничего не делают. То есть в Азербайджане вы не могли бы в то время представить себе такую разобрали бы, буквально через секунду там чисто было бы, убрано, все. Мы видели, как перед посольством каким-то свистел человек, мы тоже были ошарашены. Человек свистит и говорит что-то, он делал какую-то акцию сам. Это дюдюклян. Свисток. Что? Как так? И полиция не выходит и не берет их. Мы были в шоке. Сегодня сохраняется мы сфотографировали эти палатки. Потом мы постили их в Фейсбуке. Вот мы в Молдове, где нет диктатуры, где демократия, где можно и палатку построить, и посидеть, и что-то там делать. То есть сегодня это есть в стране? Есть. Сегодня человек может свободно? Я до сих пор вижу там иногда палатки
И это говорит о том, что вы видите в этом отсутствие диктатуры в стране, есть свобода слова. Да, свобода слова. Если он там построил эту палатку и о чем-то хочет сказать, значит, он... Хорошо, значит, свобода слова, давайте перейдем к свободе слова. Для меня, как для журналиста, очень важно тоже, потому что вот я сейчас приводила пример два мнения двух патриотов, высказанных вот в эфире радио, да, что здесь диктатура в стране, в Молдове, и что мы закроем свою квартиру. Да, у нас дом общий, но подъезды, квартиры разные. Такую мысль высказывал Иван Кальчик. То есть мы закроемся в своей квартире, и что мы будем делать? То есть недостаточно той закрытости, которая на сегодняшний день есть в Гагаузии, потому что в Гагаузию серьезно не приходит ни один... Инвесторы не приходят. И ни одна международная организация, представители посольств, никакого общения с От кого Гагаузией будем нет. закрывать? Однозначно. От кого мы нам уже сейчас закрыты. закрываться? Мы уже закрыты, в принципе. Мы закрыты. Но смотрите, то есть мой вопрос к чему? Если эти люди, я говорю о свободе слова и об ответственности за эту свободу слова, если есть демократия, свобода слова, то это же не означает, что можно говорить все. И мой вопрос к вам. Вот эти мысли, которые транслируют из эфира общественного телевидения, как минимум два представителя общественности, ведь они тут же подхватываются людьми, которые считают, что если это такой общественный деятель, он, наверное, говорит правильные вещи. Совершенно верно. К сожалению, да. И говорит это в эфире телевидения, общественного канала. Чем это чревато? То есть что может быть с обществом, которое за 30 лет, я сейчас говорю о нашем гагаузском обществе, которое за 30 лет так и не уяснило и не выставило на рельсы движение по пути сохранения языка, прочного внедрения этого языка в общественную, политическую, социальную и иную жизнь автономии. Мы так и не установили на рельсы свою финансовую жизнь автономии, социальную и другие, образовательную и прочее. Но вдруг мы говорим вот о таких вещах, да, мы закроем свою квартиру, и вот есть вот такие лозунги, которые, как мне кажется, очень опасны в данное время. Люди не говорят о том, почему мы не говорим языке, люди не говорят о том, что книги, которые издаются на гагаузском языке, их некому читать, некому, да. если сегодня еще кто-то, может быть, читает. Мы не видим в эфире общественного телевидения и радио, как минимум, представленных цифр, сколько израсходовано на издание книг. Да. То есть таких цифр жители автономии не видят. То есть вот этой прозрачности, открытости, которая нужна от власти людям в нормальном демократическом государстве, мы не видим, но мы слышим вот такие призывы. Тогда не получится ли, что вот эти призывы, они эмоционально перенастроят людей на то, что главное зло в том, что нам срочно нужно закрыться от Молдовы. Куда дальше закрываться? Закрывшись в Молдове, кому открыться хотят? Что хотят, чего хотят? Люди просто не думают. Эти два человека, они просто не думали, когда это говорили. Или же, или же это был заказ сверху, сказать такое и больше усугубить наше положение и сделать так, чтобы Молдова, то есть молдаване и гагаузы стали врагами. Гюля, а почему нет общественного порицания? Вот давайте поговорим о том, почему в нашем гагаузском обществе нет общественного порицания заявлениям или действиям тех или иных политиков, когда они что-то делают не так. Вот почему нет этого общественного порицания? Потому что единомышленники разбросаны, скажем так. Мне так кажется. Есть ли они единомышленники, которые думают по-другому? И почему они разбросаны? Вот мы разбросаны. Мы думаем одинаково, но мы разбросаны, и мы не делаем никаких заявлений, вот опровергнуть, чтобы не опровергнуть, как будет правильно по-русски, чтобы сказать, что он не прав, возмутиться этим, да. Вот нам надо как бы это делать, не знаю, чего. Как это делать? Разобщенность гагаузского общества очевидна или для вас нет? Ну, мы в принципе разобщены, да. Но кто нас разобщил? Почему мы 30 лет назад были собраны в единый кулак, и об этом говорят все эти люди, я помню, и вы помните тот период, 94-й, да и раньше, годы, когда собранные в один кулак гагаузы четко знали и понимали, для чего мы хотим автономию. Да. А сегодня вот этого собранного в кулак людей, единомышленников, нет для того, чтобы противостоять вот этим процессам, когда какими-то заявлениями могут, я не знаю, это же просто детонировать. Я не знаю, может мы в разных сферах работаем, и у нас нет, может,
тех полномочий, чтобы мы У это кого? сделали. У граждан, у жителей? Ну и тогда Автономии? тогда же собрался кто, поднялся кто, весь народ, вне зависимости Нет, от того. я говорю о сейчас. Вот то, что было событие. Может, нет у нас полномочий, у меня, может, нет полномочий заявить, что Почему у вас нет гражданин. полномочий? Вы гражданин, я житель автономии, мы все жители автономии. Ну, если я, например, по Фейсбуку это напишу, то прочтут его несколько человек, и это все потухнет. Кто-то меня забанит, кто-то скажет, хорошо, правильно говоришь, да. Да и все. Скажите- И дальше это не движется, понимаете? Нам нужно какой-то, не знаю, даже... Подскажу вам, общественные лидеры говорили о том, что общественные лидеры, так они себя назвали, говорят о том, что Гагаузии не выкарабкаться из этих проблем во взаимоотношениях с Молдовой, нам нужна своя политическая партия. Ну вот, об А этом какая я будет и эта хотела партия? сказать. Кого Просто- будет представлять эта партия? То есть представьте, что партия это Подождите, те люди, которые... у нас и были партии, Да, и партию регионов создавал Михаил Да, Фармазонов. но представьте себе, что партия создается, и во главе те люди, которые проводят вот эти вот митинги. Будут ли эти партии прогагаузскими и эффективными? Навряд ли. Тоже, наверное, нужно задаться этим вопросом. Навряд ли. Я хотела вот в таком русле посмотреть на события, которые происходят в Гагаузии. Говорят, что палка о двух концах. Да, с одной стороны это местные власти, с одной стороны это жители автономии, с другой стороны это Кишинев и власти Кишинева. На ваш взгляд, что за вот эти вот 30 лет со стороны центральных властей не было сделано? Что могло бы изменить, и, возможно, мы не дошли бы до такой ситуации, что нужно было бы менять или делать по отношению к Гагаузии? Кишиневу? Да, Кишиневу. Что нужно было делать Кишиневу? Нужно было, когда они меняли улицы, нужно было и к нам поменять наше название улиц. Но Гюлле, это главное. Это одна из частиц. Это все вместе. Ну, наверное, Кишинев не считал Да, нужным даже вмешиваться в если эти это процессы. маленький пазлик, но это пазлик, Ну, без которого не строится все круг. Ну что это? Я с вами абсолютно солидарна, что многие улицы, мы просто обязаны называть улицы именами своих героев, и у каждого народа, и у нашего гагаузского народа тоже есть свои герои. И очень жаль, мы об этом говорили тоже в какой-то из передач, очень жаль, что в Камрате нет улицы Дениса Тенесогла, нет многих других согласна. наших видных К сожалению. общественных деятелей, научных, Мы не- политических, неважно. Но выросли. люди не считают важным это делать, вы понимаете? Люди не считают на сегодня важным продвигать и говорить, развивать свой язык, говорить на этом языке, чтобы с детьми говорить на этом А вот языке, чтобы на они- гагаузском. вот чтобы Люди они не так- хотят называть улицы именами наших героев. Вы видите, сколько апатии у Управление гражданского образования. общества? И сегодня мы же поднимали этот вопрос, будучи депутатами Народного собрания Гагаузии. Вывеска на здании управления образования Гагаузии по сегодняшний день, она на русском языке. То есть Кишинев не может, наверное, Прийти и диктовать поменять. и сказать, что а давайте вы, гагаузы, напишите название управления вашего. образования на гагаузском языке. Ну, наверное, это смешно, да? Ну, хотя звучит. они предлагали. Они предлагали. Слушайте, смотрите, у меня сейчас, вы понимаете, я Во так времена думаю, что- Воронина, я вот сейчас вспомнила момент, во времена Воронина, когда открывался новый корпус университета, Да, он был Он открыт прошелся. при он партии прошелся коммунистов. и увидел, что названия кабинетов были на русском языке. И он попросил, почему бы не сделать вам это на гагаузском? Но почему нет у гагаузов такого желания? Видите? Почему не возникла эта идея, эти вывески написать на гагаузском у самих А гагаузов? да потому что у нас сидит русский язык в голове, поэтому. И мы даже об этом не Слушайте, думаем. Гюль, ну скажите тогда зачем мы хотели автономию? Вот зачем же мы хотели автономию, если Воронин прошел по коридорам университета, когда открывалось это здание, и сказал, что можно было бы написать на гагаузском, что ж вы на русском написали. да. Если управление образования все годы и сейчас, после всех замечаний депутатов, до сих пор написано на русском языке и многие другие. Если у нас нет... Может быть, есть несколько коммерческих объектов, я не знаю, названы на гагаузском языке, Да, но редко. их не так много, мало, да? мало, Но да. это не стало частью обязательных каких-то, если всего этого нет. Власть не говорит на гагаузском языке. Они игнорируют язык. Они не хотят, чтобы в работе заседания исполкома, Народного собрания, чтобы они говорили на гагаузском языке. Так зачем тогда мы просили автономию и что мы хотим сейчас, 30 лет спустя? Да, вопрос такой, что ответить на него очень сложно. А вот те люди, которые граждане Молдовы,
которые хотят знать что-то об автономии и смотрят нас из Кишинева, из Бельца, неважно откуда. Ведь на этот вопрос, если у нас с вами нет ответа, как они должны прочитать этот ответ, Согласна. если в наших действиях нет Да, на этого одном ответа? из мероприятий Я с вами побывали представители из Кишинева, и они сказали о том, что, вы знаете, вот на вот этом вашем мероприятии мы приехали в Гагаузию, мы здесь абсолютно не услышали гагаузскую речь. Такое ощущение, что мы не в Гагаузию приехали. Простите, вот это мнение этих гостей наших, простите, но вы часто задаете вопросы, как называется наш язык. Как мы, молдаване, называем наш язык гагаузским или румынским, вернее, простите, молдавским или румынским. Но вы, гагаузы, вы абсолютно не проявляете никакого уважения к вашему родному языку. Мы сегодня, это такое крупное мероприятие, посвящено именно автономии, гагаузской автономии, и мы сегодня здесь не слышим гагаузскую речь. Мы не видим по улицам, как вы говорите, названия на гагаузском языке. Мы не видим на зданиях вывесок, которые бы были написаны на гагаузском языке. Мало того, мы уже слышим, что у вас вообще и не говорят на гагаузском Так у нас и дети. говорит на русском языке уже полностью. Редко слышим гагаузскую речь на ГРТ. То есть, И на радио редко слышим гагаузскую речь. то есть там уже в Кишиневе Так что мы возникает хотим? такое мнение, Екатерина Федоровна, что Гагаузию нужно упростить, потому что кроме проблем Гагаузия Ну, мы не это- мы сами доставляет этой этого- стране, ну это очень мне Печально прискорбно, и печально, обидно. я не хочу Мы произносить эти... четкими шагами идем к упрощению нашей автономии. То есть, Ну, а если мы почему говорим о том, четкими что шагами? наши полномочия урезает Кишинев, мы можем сегодня признаться и сказать, что то, что мы, гагаузы, делаем для себя, ни один Кишинев, ни вся остальная Молдова вместе взятые не делают столько зла нам, как гагаузам. Однозначно, мы делаем себе зло. Всегда мы делали себе зло. А у меня один Мы такой... сами себе достаточно, нам не нужно врагов. Мы сами себе враги. Вот. Мы враги своему языку. Мы враги своей автономии. Мы делаем так, чтобы все, чтобы молдаване были нам недругами, чтобы нас считали сепаратистами. Мы это делаем. Но если мы уже закрываем свою квартиру, подъезд свой закрываем. Ну, он О чем это говорит? Образно, он имеет Образно, автономию, как ну да. квартиру, которую Да, нужно да, занять. я тоже образно Расскажите, выразилась. пожалуйста, эта мысль, она возникла у простого жителя автономии или нас кто-то ведет к этому? Как вы думаете? Мы не видим, но нас ведут. Мы не видим, мы не чувствуем. Мы не чувствуем, но нас ведут. А что ведет нас? Да тоже образование на русском языке. Если ребенок берет образование на русском языке, вы от него чего хотите? Ну хорошо, хорошо, скажите, да. ну что 30 лет назад, когда образовывалась гагаузская автономия, что предполагалось перевести наши школы на гагаузский абсолютно все? Нет же ведь. Так или иначе думали, что школы будут на русском языке, но развитие гагаузского языка займет достойное место Не заняло. в образовательной, Не заняло. общественной. Почему? Но, может быть, это надо было делать, а не переводить Ушло. школы с русского на Ушло. гагаузский язык. С семей ушло. Язык ушел с семьи. С детьми по 5 по 6 класс дома не говорят на гагаузском языке. Вот если два ребенка, допустим, в семье, одному 17, второму 10 лет, то с 17-летним говорят сугубо на гагаузском, а вот с младшим сугубо все говорят по-русски. А почему? Как Это вы же думаете? надо было нам 30 лет прожить в составе автономии для того, чтобы родители пришли к мнению, что с детьми лучше нужно говорить на русском языке, но и не говорить на гагаузском. Это упущение Молдовы. Молдова должна была Почему быть Молдова? к нам пожестче. Мне так Почему кажется. Молдова должна была быть? Должна была быть. А нам что должна пожестче. была сделать гагаузская власть, которая получила власть ради развития, сохранения языка, А культуры? мы всегда были от русского направления, поэтому у нас все вот в таком положении. Гюлю, у меня такой вопрос. Вот мы говорим о 30-летии, которые в этом году... Я не знаю, как Гагаузия будет отмечать, праздновать. Я не знаю, какое слово Я тоже не будет знаю. подходить больше Я к тоже не этому, знаю. но эта дата, дай бог, наступит 23 декабря. И последние несколько лет я наблюдаю за тем, власти всегда делали какое-то мероприятие торжественное, посвященное этому дню. И я замечала, что в зале Дома культуры города Камрата, где по обыкновению проводят эти мероприятия, людей из года в год меньше и меньше. То есть получается, что есть какая-то такая отсутствие интереса вообще уже даже к этому празднику, как главному, мне тоже так кажется. главному основательному, главному празднику в основании гагаузской автономии. Так? Я согласна. Я, наверное, уже давно не была на таких искусственные мероприятиях. какие-то. Не знаю. Или там людей приглашают же.
там же людей приглашают. Но невзирая на то, что приглашают, я же говорю, последние 2-3 года людей из года в год меньше и меньше Да. можно увидеть в зале, и операторы, которые делают съемку, очень часто ищут, как снять так, чтобы людей в зале было побольше. Не кажется ли Еще вам, один. что, вот мысль ваша продолжается, Федор, не кажется ли вам, что автономия стала автономией вот определенной группы людей, которые используют ее ради своей цели? А для остального народа автономия как что-то очень важное, ценное Да. перестала существовать. Да, Но я я согласна. сегодня в нашем разговоре прихожу к этой мысли, она меня ужасает, но не кажется ли, К сожалению, что да, это так и есть? Я тоже так и думаю, честное слово. Потому что мы не добились никаких таких результатов, чтобы сказали, о, слава автономии. Ну а если мы не добились Мы не никаких добились. результатов, на ваш взгляд, то сейчас что мы можем хотеть 30 лет спустя все от той же Молдовы? То есть 30 лет назад просили автономию, 30 лет жили. Мы уже не имеем, как yüzümüz yok bir şey istemeye. Yüzümüz yok bir şey istemeye. Biz artık istemeyiz. Я Мы думаю, уже не что- можем просить. Мы тут столько говорим о гагаузском языке, хоть Лена Федоровна в начале этой передачи на гагаузском языке обратилась и объяснила, да, почему ей всегда при виде Гюллю хочется говорить на гагаузском, потому что Гюллю всегда на протяжении всей своей жизни, трудовой деятельности, скажем, да, всегда была связана и связана по сегодняшний день с гагаузским языком. Одновременно с этим мы тоже говорим о языке здесь и ведем этот выпуск на русском языке. Вот поверьте, друзья, 3 человека, которые сидят за этим круглым столом, мы все втроем говорим на гагаузском языке, и мы просто... И нам сложно, мне сложно говорить на русском языке. И нам нелегко, но мы просто прекрасно понимаем, почему мы, как объяснила изначально Лена Федоровна, этот проект «Единомышленники» задумали на русском языке, и ей, и мне легче на гагаузском. Да, пусть нас Мы понимает очень и хотели, Молдова, да, чтобы да, и конечно. граждане Молдовы понимали, какие проблемы мы обсуждаем. Да. И если в гагаузском обществе очень часто говорят, что мы не понимаем гагаузского языка, вот и для них тоже эта передача, этот выпуск мы делаем для того, чтобы мы обсудили проблемы на том языке, на котором мы привыкли все слушать, слышать и понимать. Но давайте, даже если мы это обсуждаем на русском языке, давайте понимать, что есть проблемы, которые автономия сама себе создала, и нужно думать, как с этими проблемами Как разгребать ее. как эти проблемы разгребать. И есть вопросы, которые, да, у Гагаузии есть к Кишиневу официальному, но их надо уметь точно сформулировать и объективно оценить, как и в какое время это преподнести, и не отдаляться от Кишинева, Да. а приблизиться для того, и не закрывать окна для диалога, как это было сделано с рабочей группой в Народном собрании Гагаузии, деятельность которой прекратила существование по решению депутатов Народного собрания Гагаузии 11 месяцев назад, а наоборот искать эти окна для диалогов. Но если мы пришли сейчас к такому моменту, когда никаких взаимоотношений с Кишиневым нет, с властью, избранной в автономии, не общается никто из международных организаций. У меня к вам вопрос, вы очень тесно связаны с Турцией, потому что вы работали в Турции, может быть, сейчас не работаете, мы не знаем, но вы много лет подряд работали в Турции. В жизни гагаузской автономии Турция как государство играла большую роль. И я думаю, что никто это не будет оспаривать, потому что мы помним визит Сулеймана Демиреля, который сыграл ключевую роль тогда в создании гагаузской автономии. Мы помним визит Сулеймана Демиреля в университет и помощь Турецкой Республике Камрадскому госуниверситету на этапе его старта жизни. И вот сейчас, когда произошло то, что произошло в Молдове, в Гагаузии, простите, когда с властью, избранной в автономии, не общается никто из международных организаций, почему даже представители Турции не общаются с избранной властью? То есть помимо тех посольств других стран, которые сюда не приезжают, но сюда не приезжает и посольство Турции. Не приезжает. Как вы думаете, почему? Между Турецкой Республикой и Гагаузами всегда были самые теплые дружеские отношения. То есть о чем это говорит? Братские, да. Да, по-моему, правильно делают, не приходят и не приезжают, и не, потому что не надо портить отношения с Молдовой. Турции не нужно портить отношения с Молдовой, с Кишиневым. А почему Молдова испортит отношения? Вернее, Турция испортит отношения с Молдовой? Если она пойдет навстречу с нашим башканом, скажем так, да? Хорошо. А может быть, выше интересы общения гагаузов с турецкой стороной, чем
отношения с Молдовой? Не Ни ставит в ли? коем случае. Почему? Сначала Молдова, мы живем в Республике Молдова. Мы должны знать это, и мы Но должны братья мы, гагаузы беречь и это гнездо наше. турки. Только если в Гагаузии будет все хорошо, тогда будут и инвесторы, тогда будут и хорошие отношения всех стран к нам, и посольства будут к нам идти и так далее. Если уйдет, как говорится, как правильно выразиться, Напряжение, это что ли? если команда Шора уйдет. Смотрите, но ведь в жизни гагаузской автономии и Молдовы был такой период, вернусь опять к образованию гагаузской автономии, когда Сулейман Демирель, встреча со Снегуром, когда были обращения к гагаузам, Да. что вам нужно все-таки найти какие-то точки соприкосновения с страной, придите к диалогу, это ваша Да. страна. Сейчас нет таких обращений к действующей власти. Мгм. Власть Гагаузии говорит, что явно во всем том, что мы живем плохо и гагаузская автономия развивается не так, виновата Молдова, ну, официальная власть Молдовы или Молдова, которая нам не додает, а забирает наши полномочия. А нет никого, кто посоветовал бы гагаузской автономии, власти гагаузской автономии, вести себя деликатнее Мгм. в стране, в которой живут твои граждане. Почему таких советов нет даже? Не Мы знаю, не видим. значит, нет Демирела, наверное. Демирель это делал, да. Он советовал, Ясно. он был Хорошо. как отцом был. Хорошо, Как Бабагиби. если нет Демиреля, есть Эрдоган, который в 2018 году, если я не ошибаюсь, на площади в Камрате сказал Блестящую открыто. речь. Ой, давайте Отцом. послушаем Да, эту давайте мы речь. ее Блестящая послушаем, эту речь. речь, которая была связана Где с тем, он что... говорит, что нас 300 миллионов Юля, человек. давайте послушаем. Давайте. Sizlerin ana dili olan Anadolu'da analarımızın, babalarımızın konuştuğu saf, bozulmamış öz Türkçeyi yaşatmanızdan büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Dil bir ileti aracı olmanın yanında toplumsal hafızanızdır. Düşünce biçiminizdir. Kültürünüzdür. Hepsinden önemlisi dil, kimliğin aynısıdır. Sizlerden dilinize sahip çıkmanızı, çocuklarınıza Gökoğuz Türkçesini öğretmenizi, bu sayede ortak Türk tarihimizi, kültürümüzü ve benliğimizi canlı tutmanızı bekliyoruz. Gökoğuz Türkçesini unutmayın. Unutturmayın. Bunun yanında diğer Türk topluluklarıyla akrabalarınız olsun, Türk Cumhuriyetleriyle bağlarınızı muhakkak geliştirin. Unutmayın, biz Adriyatik'ten Çin Seddi'ne uzanan 300 milyonluk büyük bir aileyiz. Marşınız ne diyor? Bayrağını yüksek kaldır. Sen benim pahalı halkım. Ne zorluk seni kırdı, ne zaman dolaştırdı. Allah'ım koru toprağı, Gağuz eri bucağı. Здесь, Гюля, мы слышим возгласы в Почему числе аплодируют собравшихся. люди? Люди Интересно. аплодируют, они рады. Им нравится то, что говорит Эрдоган. конечно. А почему, и даже и после этого выступления, все-таки люди не стали воспринимать гагаузский язык по-другому? Все-таки гагаузский язык продолжает... Но власти не говорят на этом языке. Почему это должно быть? Я всегда придерживаюсь такой точки зрения. да, Если власти не говорят на этом языке, почему это должно быть определенным мерилом? И тот факт, это мое мнение, тот факт, что все башканы, абсолютно все башканы, если говорили дежурно на гагаузском языке, кто-то из них умел и знал этот язык, и говорил, и мог говорить часами Но в не передачах. Ну, Фармузал, во всяком случае, Да, мог он часами говорил. говорить в Да, передаче мог, на мог, гагаузском да. языке. Да. Ну и Кройтер Дмитрий Васильевич тоже мог говорить и говорил на гагаузском языке. Но они не делали этот язык предметом своей деятельности в Народном собрании,
в исполнительном комитете. И поэтому люди успели заметить, что власти этот язык не нужен. Если он не нужен им, почему он должен быть нужен мне? Поэтому сейчас, когда я смотрела обращение президента Эрдогана, я видела, вот еще раз это всплыло в памяти, почему люди аплодировали, что они хотели, поддержать его в чем? Эрдогана. Правильные слова говорим. Он говорил правильные трогаем, слова, да. Дотрагиваемся до каких-то своих национальных таких вот чувств, гордости, да, за свой язык, что, но мы не дорожим откровенно, потому что мы видим, что этого нет. Опять же, надо понимать, что те предметы, которые ведутся на гагаузском языке, или то количество часов, это было, будет и может быть еще 30 лет в жизни гагаузской автономии. Но когда нет гагаузского языка, как сферы использования не используется, если язык, то он останется только в школах. Да, совершенно верно. И мы сегодня говорим об этом, нисколько не унижая достоинства тех людей, которые каждый день занимаются гагаузским языком, как вы в университете, те учителя, которые преподают гагаузский язык, и те дети, и таких детей, как вы, мне кажется, удачно привели пример. 17 лет ребенку, с ним можно говорить еще на гагаузском языке, а с 10-летним уже невозможно, он уже очень плохо говорит, либо только понимает, но не говорит гагаузский. Иксафина, я хотела по поводу Эрдогана еще один вопрос задать. Президента Турции. В автономии действительно очень много проектов поддержаны турецкой стороной. Очень много проектов, но в основном все эти проекты, они в большинстве своем инфраструктурные. Почему, на ваш взгляд, Турция не поддержала какого-то масштабного проекта, который был бы направлен на то, чтобы помочь гагаузам не только сохранять, но и развивать гагаузский язык, развивать его в дошкольном образовании, в школьном образовании и не только, развивать его среди взрослого населения? Потому что не секрет, у нас взрослое население не читает книги на гагаузском языке, потому что они написаны на латинице. То есть почему такого проекта не было? Ну вот инфраструктурных, да, вот они есть, вот построен колледж, да? Колледж называется. Да, новый, о котором вы говорите. Да, пусть будет он на гагаузском языке, на турецком, на гагаузском, на румынском. Давайте уже, если мы строим, давайте уже ставить свои условия. Востребованы ли в Гагаузии школы на гагаузском языке, колледжи на гагаузском языке? Востребованы ли? Вы работаете в университете, вы видите, как из года в год проходит набор студентов в группы для гагаузский язык и литература, вот по этим специальностям. Чувствуете ли вы востребованность? Чувствуете в нашем гагаузском обществе? К сожалению, мы ее до сих пор не чувствуем. Но, казалось бы, суверенная Молдова. Говорим о том, что скоро школы переведут на начальную школу, переведут на гагаузский язык. Возможно, такое говорится, такое думается. И это один из шагов спасти наш язык. Если мы переведем наши школы, начальную школу, на гагаузский язык обучения, то мы, в принципе, можем спасти наш язык. Можем дать ему жизнь хотя бы на лет 100, на 200, на 300 лет. Вы понимаете, что перевести это означает через силу заставить людей, через силу ничего не делается. А по-другому, тогда мы останемся, тогда мы станем русскими. Почему вы вот ту мысль, которую вы сказали, Оксана Федоровна, у нас не будет, кажется, через лет 50-60 не будет детей, людей, старших даже, через лет 60-70 мы уже не найдем людей, которые говорят на гагаузском языке. Вот поверьте мне, вы видите? Вот поверьте моему слову. Но почему все-таки будет их мало, за ту будет мысль? Их очень мало. Вот давайте сейчас посмотрим. Ну тогда что мы сегодня хотим от Молдовы? Что нам не додала Молдова, если мы самое главное? А мы ничего не должны от нее хотеть. Мы должны это сами делать. Нам не нужно ничего просить ни у кого. Все-таки я хочу свою мысль. Вот мы говорим, мы опять вернулись к школам. А может быть, посмотреть на этот вопрос с другой стороны? Может быть, к власти в Гагаузии должен прийти человек, который будет пропитан до мозга костей этой идеей. Может быть, этой идеей он сможет пропитать исполнительный комитет Гагаузии. Если Народное собрание Гагаузии тоже возглавит человек, который неравнодушен к этим процессам. Это сложно. Его не будет хотеть Гагауза. Его не будут сами хотеть Гагауза, этого Гагауза, который до мозга костей наполнен гагаузской. Тогда сегодня нужно отменять гагаузскую автономию, потому что
гагаузская автономия Потому никому что не они нужна. будут знать, что потом школы станут потихонечку на гагаузском языке. Только начальная школа. Лена Меня Федоровна правильно говорит, поняли. Я не говорю все школы. Смотрите, Начальная школа, начальное образование. Это не призыв, Лена Федоровна эмоционально Это не призыв, говорит, это я не просто, призыв к тому, что отменить гагаузскую автономию. Упаси Господь от такого решения вообще, потому что самое главное достояние, которое сегодня есть у гагаузского народа, это автономия, в рамках которой мы обязаны были, могли развиваться как народ. Но не смогли. Но у нас сегодня, 30 лет спустя, у нас нет закона о культуре. Но мы говорили, что мы хотим автономию для того, чтобы развиваться культурно, языково. Да. У нас закон о языке появился только в 2018 Благодаря году, вам, да. а гагаузская автономия образовалась в 1994 году. Да. То есть видите, какой промежуток времени о языке серьезного внимания языку получается, что власть не уделяла и законодательно это не закрепила, как мы будем делать и как, и что. Получается, что все вот эти вот вещи, если взять во внимание, то 30 лет, отметка 30 лет, этот юбилей ни с чем Ни с чем там. отмечать. Но даже если вернуться к этому закону о расширении сферы Там отмечать применения нечего. гагаузского языка, Только дата Гюлю, пустая. почему, на ваш взгляд, это же был очень хороший инструмент, который предполагал комплексный ряд мер, которые позволили бы действительно дать новую жизнь гагаузскому языку, использовать его во всех сферах жизни нашей автономии. Почему ни предыдущий Башкан, ни ныне действующий не делают акцент на реализации полномасштабной этого закона? Это же может изменить ситуацию. У них не было этой цели просто. Нет, это более душевное за язык, У них- Лена у них Федоровна, не всё было очень цели. просто. Вы знаете, еще один, Лена Федоровна задала очень интересный вопрос, но вы на него не ответили. Все же очень интересно. Почему же Республика Турция за все годы жизни, зная, прекрасно понимая и даже делая такие обращения, как Эрдоган обращался к гагаузскому народу, сохраняйте свой язык, оберегайте его как зеницу ока, почему же Турецкая Республика ни разу не оказала какой-нибудь такой огромной помощи для внедрения каких-то программ, чтобы взрослые люди знали бы кириллицу читать? У нас нет газет на гагаузском языке. Единственная газета, которая издается, Тодор Занет издает газету, и та никакого отношения бюджет автономии не имеет к изданию этой газеты. А газета, по-моему, издается, может быть, ошибаюсь, но раньше, долгое время, она издавалась на деньги, опять же, Турецкой Республики. ТИКа финансировала проект. Газет не стало на гагаузском. Было и не стало, потому что хоть вести Гагаузии делались. Почему Турция не поддерживала такие программы? Как вы думаете? Ваше мнение? Ну, почему? Я вам скажу, что в 2020-2021 году вышли 3 книжки на гагаузском языке для детей, очень это яркие. другое. Это другое, тут нужно сделать примечание. ТИКа своими проектами поддерживала очень много аудиокниги и аудио, помните, Василиса Граждан? Да, и словари, озвучку, и- словари. Мы да, говорим да, это только, есть. я правильно поняла, если Лена Федоровна, Лена Федоровна имела в виду программы именно по изучению гагаузского языка, именно программа А по кто изучению. должен делать? Турция нам должна разве делать это? Мы сами должны это делать. Ну, если финансово это нужно подкрепить, допустим, для того, чтобы эти курсы оплачивать работу педагогов и так Про далее. этот и так вопрос я, далее. наверное, на ответить не гагаузском смогу. Это нужно спросить, наверное, непосредственно. Не, ну понятно, что это не Вообще, вопрос. для У меня, нас знаете для меня ответ какой? Один из Просто ответов. ваше Их мнение может как быть- взгляд на Да, и такое. ответов может быть много, но один из взглядов, одно из моих мнений, а Гагаузия никогда и не была в этом заинтересована. То есть власть, люди, находящиеся я в власти. ожидала от вас такого ответа, может быть, еще что. А просила ли Гагаузия? Ну, Сама это где-то Просила ли мое Гагаузия, да? вы мнение. думаете? Просила ли Гагаузия у Турецкой Республики финансы на обеспечение реализации вот такой программы, как обучение гагаузскому языку, то есть проведение курсов для взрослых, для учителей, детей, не знаю, для всех, кто на территории Гагаузии заинтересовался бы изучением гагаузского языка? Разве научный центр не делает? Кто-то заинтересован? Там разве ажиотаж? Там группа, наверное, в группу в 100, 300, 400 человек? Нет? Это сейчас появилось. Вот даже сейчас мы говорим о том, что вот то есть если автономия была создана с такой целью, то почему с самого начала не были заложены вот эти фундаменты? Может быть, никто не кому-то надо додумался? было подсказать. Или кому-то не додумался. нужно было? Давайте пойдем дальше. У нас есть цитата. Да, что думают молодые люди вот о ситуации, которая сегодня в Гагаузии? Мы хотим привести вам цитату Кирилла Железова, автора первого гагаузского онлайн-словаря.
Вот что он думает. Он говорит о том, что национальная идея, которая легла в основу создания автономии, давно утеряна. Сейчас мы имеем полное обрусевание региона и неуважение к своему родному языку. Гагаузский язык забит где-то в подворотне, он где-то в курятнике, в сарае, в официальной сфере не используется. Власти не заинтересованы менять ситуацию. Он прав. Я ничего не могу сказать против и даже дополнить ничего. Все четко сказано. Он прав, к сожалению. Так печально. Жалко, но он прав. Он видит правильно. Так мы его тоже так и видим. А почему вас не слышат? Если вы филолог, вы так видите, вы говорите, вы пишете свое мнение, мы видим ваше рассуждение в Фейсбуке. Кстати, как защищаетесь от того, что вас все-таки считают неким националистом? Угу. Такое мнение сквозит в социальных сетях, если посмотреть на ваши посты и на реакцию людей на ваши посты. Да, много-много. Как вы с этим живете? Я просто не обращаю внимания, не отвечаю, вот и все. Я уже привыкла. Раньше я переживала, а сейчас я уже не переживаю. Человек так думает, имеет на это право. Ну и что? А я имею на это право. Я пишу на своей страничке, ни на чьей страничке не пишу. Если вам не нравится, вы можете не смотреть и даже просто уйти и все. Хорошо, а как сделать так, чтобы вашим, такими рассуждениями, какие есть у вас, большее количество людей их переняло бы и стало бы думать так же, и тогда, может быть, крепче было бы сообщество гагаузов, которое хочет развития языка, культуры и я думаю, молодежь молодежь думает по-другому. Наша молодежь, она умная, она хотя и русскоязычная. На каком основании вы делаете такие выводы? Я слежу, у меня есть, значит, в Телеграме есть группа, тоже называется «Единомышленники», и там молодые. Но на гагаузском языке, да, Фикер? Нет. На русском языке. Она прямо такие единомышленники, и там как раз молодежь, которая думает иначе, чем остальное население наше. То есть они наши интересно услышать их мысли. Наши единомышленники. Угу. Услышать их мысли интересно, что думает эта молодежь, которая пишет вам в Телеграме, что они думают? Но это не та молодежь, которая идет на митинги, которая вступает в какие-то споры с властью. Они не делают какие-то апелляции, заявления к власти. Может быть, они только готовятся к этому, возможно, они готовятся. А сегодняшний день определяет власть. Жизнь этого дня гагаузской автономии определяет та власть, которую люди избрали. И сегодняшний день определяет наше будущее. То есть, если сегодня что-то делаем, мы можем изменить что-то и сегодня, и наше будущее изменить. Если ничего не делаем сегодня, и завтра нашего будущего может и не быть. Согласна. Знаете, Гюль, мне в недавней беседе с одним представителем гражданского общества Молдовы мой собеседник задал мне такой вопрос. Скажите, пожалуйста, вот мы видим, что у вас происходит там в Гагаузии, какие делаются заявления, зачастую такие вот необоснованные, провоцирующие и прочее. Скажите, пожалуйста, а есть у вас другие голоса? Почему в Гагаузии не слышно здоровых рассуждений, голосов? Где эти голоса? Есть или нет? Я говорю, вы знаете, в Гагаузии есть очень много людей, которые не разделяют позицию сегодняшней власти, которые считают по-другому. Он мне говорит, скажите, а где они есть? Да. У вас есть ответ на этот вопрос? Я не смогла ответить. Нас просто, наверное, мало, которые думают иначе. И может, мы боимся быть заклеванными? Все может быть. А если мы боимся, то... Нас могут заклевать. Вот даже если взять меня, да, многие могут, даже я боюсь этого, они отвернутся от гагаузского языка. Я не знаю, им гагаузский станет, может быть, из-за меня, что я думаю как-то иначе. Возможно, я теряю гагаузский. Есть люди, которые думают противоположно со мной, но их дети говорят на гагаузском. И даже есть такое. Среди лафет-гагаузщиков, которых есть такие люди. Но я пытаюсь как бы не терять их тоже. Но мы знаем, что мы против друг друга, мы думаем иначе друг с другом. Вот это вот немножко меня останавливает чуть-чуть, как сказать, не останавливает. Я всегда то, что я думаю, я то и говорю, это однозначно. То есть, Гюль, мой вопрос был о том, что вот
Одно дело, что говорит власть по отношению к тому, чем живет Гагаузия и что мы хотим от Молдовы. Другое дело, что говорят гражданские активисты, назовем их так. Да. И третий вопрос в том, что ничего не говорят другие люди, которые могут действительно не набором слов высказать свои претензии на митингах, Да. бессмысленно, не связано, Я непонятно, поняла. бесцельно, а каким-то очень структурным выражением своей мысли, каким-то заявлением, каким-то выступлением. Вот этого нет. И этого не видно Кишиневу, как минимум сегодня. Этого не видно нам, жителям Гагаузской автономии. Но есть такие люди в университете, есть такие люди в Камрате, есть такие люди в Чедрлунге, Волконяштах, есть люди, которые работают в должности примаров, учителей, директоров школ. И это очень умные, грамотные и многие вещи правильно понимающие люди. Но их не слышно. Я И согласна. создается впечатление, что Гагаузия в руках только вот этих вот, которые... Ну давайте тогда сделаем, создадим партию, что ли? Даже не знаю. Ну давайте, создавайте. А тем временем инициатива наказуема, вы сами предложили, вот и создавайте партию, если в ней будет толк для гагаузской автономии. А я думаю, что, ну это мое личное мнение, да, гагаузские партии нужны были бы. Только я не знаю сейчас в это время, как это возможно сформировать партию, в которую могут поверить люди. Какие люди должны быть лидерами, кто должен возглавить эту партию, Нужно созреть. чтобы получить доверие. Да. Народ должен созреть. Это... Не созрел народ, да, Да, вы думаете? нет, народ должен созреть, и это хочет времени, нужно время найти. Нам нужна небольшая пауза, и вам она нужна. Вы успели нам сказать перед этим, что когда вы смотрите наши передачи, вам очень нравился наш чай, вы очень хотели его попробовать. Мы вам облепиховый чай. Да. облепиховый чай предлагаем Очень его вкусный, да. да, Спасибо. испить. А тем временем мы сообщаем, что проект «Единомышленники», мы здесь и сейчас развиваем нашу дискуссию с Гюллю Каранфил. Продолжим, но, безусловно, мы просим вас ставить лайки этой дискуссии, обязательно поделиться с друзьями этой ссылкой. Нам очень важно, чтобы единомышленников стало больше. Больше тех людей, которых объединяет любовь к этой стране и любовь к знанию того, как разные мнения и мысли могут сформировать общее и правильное понимание о ситуации в стране и в автономии. Не переключайтесь, у нас наша рубрика, понравившаяся уже нашим зрителям, мы это знаем, люди говорят, что... Люди говорят, что... Люди говорят, что знание гагаузского языка не открывает никаких перспектив. Так ли это? Не так. Знание гагаузского языка открывает нам путь в дома 300 миллионов людей. Нас понимают в мире 300 миллионов людей. Что вы имеете в виду? Я имею в виду, что Тюркский мир. наш язык, он должен стать популярным, потому что он во всем мире популярен. То есть тюркский язык, и мы входим в эту тюркскую семью, и мы понимаем друг друга. Если ребенок, родившийся в гагаузской семье, не владеет гагаузским языком, хотя бы начальным, то в тюркский мир ну, как вам сказать, не хочу Двери для него обидеть, закрыты. не хочу обидеть, но он будет как чужой среди своих, получается. Люди говорят, что словарный запас гагаузского языка очень беден. Так ли это? Неверно. Очень даже богатый язык. Мы должны знать наш словарь. Мы не знаем наш словарь. Наш словарь очень богат. Сколько в нем слов? Ну, если взять, словарь который? Словарей много, но мой самый словарь, который у меня на столе всегда, или на столу будет правильно, да, это гагаузско-русско-румынский словарь. Слов сколько? 12 тысяч слов. Но Но это совсем не говорит о том, что это весь наш багаж. Язык, у нас намного больше слов. Просто мы их не используем. Мы ограничиваемся очень даже небольшим количеством слов. любое произведение мировой литературы можно перевести на гагаузский язык? Обязательно. Но тут я вспомнила, Спокойно. что Тодор Занет переводил Жан-Жак Рассина, Баязида на гагаузский язык. Спокойно. Сложнейшая И Мольера. форма, и Мольера, да, сложнейшая форма стихотворного произведения. Однозначно. Мы можем даже говорить о финансах на гагаузском языке. Кстати, Можем, но не говорим. мы можем говорить. Мы Мы о можем говорить финансах о можем политике, только мы говорить. можем говорить о любых сферах. Даже вот
наносферах, скажем, которые вот сейчас вот появляются, мы можем говорить на нем, на гагаузском языке. Какое открытие вы сегодня сделали для наших политиков? Мы можем говорить даже о политике, об экономике, о финансах на гагаузском языке, учитывая тот словарный запас, который есть. Уважаемые политики гагаузской автономии, к сведению. Да, люди говорят, что гагаузский язык невозможно использовать на официальном уровне. Так ли это? Люди говорят, что невозможно. Невозможно. Мы уже, в принципе, наверное, ответили на этот вопрос. Однозначно, это возможно. Просто нужно хотеть. Нужно хотеть говорить. Да, на официальном где-то уровне. не бояться, наверное. Потому не бояться. что есть примеры, когда... Пробовать. Да, пробовать. Пробовать, делать, пробовать говорить. Возможно, будут ошибки. И прислушиваться к людям, которые будут исправлять. Нужно прислушиваться. Не нужно обижаться, что ой, меня сказали, что вот я вот не так выразился, не то сказал. Прислушиваться, учиться нужно. Все должны учиться. Мы живем и мы учимся. Мы всегда учимся. Мы должны учиться. Гюллю, люди говорят, что гагаузский язык в школе совсем не тот гагаузский. А что они хотят? Какой они хотят? Базарный язык? Ну, я помогу вам шире, может быть, посмотреть на этот вопрос. Я поняла ваш вопрос. Родители, когда садятся со своими детьми делать уроки на гагаузском языке, они говорят, что это не гагаузский язык. Тот гагаузский, который я знаю, это совершенно не тот, что написан в учебнике. А какой он знает, тот родитель? Какой знает? Который используется на рынке? Который используется дома, в семье? Говорили, да. Да, подождите, литературный язык. Он на то и литературный язык. Ребенок должен учить в школе литературный язык. А говорить с родителями на разговорном языке, на бытовом языке, даже на диалекте, если он с Итули, с Чешмикёя или с Авдармы, он должен говорить на том диалекте, на котором говорят его родители. А если потом уже выше, он должен уже говорить на литературном языке. Дети учат литературный язык. Вот и все. Люди говорят, что сейчас не время думать о сохранении гагаузского языка, нужно думать, как выжить. Так ли это? Ну, если мы выживаем, значит, мы просто живые существа, да? Мы никто, мы не гагаузы, мы никто, да? Я так понимаю, выжить. Как можно жить, оставаясь гагаузом без гагаузского. Да, и не говорить по-гагаузски, да? Как можно выживать? Тогда не нужно выживать, если нет нашего языка. Если мы никто. Какая вы категоричная, да? Зачем тогда выживать? Если нет языка и нет гагаузов. Yüzü yok. Юг, калмады. Как вы сейчас сказали, если мы никто, то зачем выживать? Ну мы в этом что-то есть. Да мы никто, если мы не знаем язык. Да кто мы, если мы не знаем язык? Мы кто? Мы вообще кто? Мы русские? Нет. Мы кто? Мы манкурты, которые забывают свой язык и потом идут против своего, даже не народа, если наш народ, допустим, не дай бог, конечно, если мы забудем свой язык, свою культуру, мы, наверное, будем идти против турков, которые наши братья, и мы будем делать им назло, плохо, потому что нам так, значит, нас побрили эту голову и поставили шкуру, знаете, да, манкурт, что такое манкурт? Ну, скажите, вот небольшое уточнение. Сейчас, говорят, не время думать о гагаузском языке. Столетиями наши дедушки, бабушки, прадедушки, прабабушки этот язык сохранили и донесли до нас, ныне живущих. Конечно. Они жили в лучших условиях? Нет, они жили очень не в лучших условиях, но донесли нам то, что им донесли их родители, их предки. Вот это хотя бы ради этого, то, что это нам осталось от наших предков, ради этого нам нужно стараться, чтобы язык жил дальше. И последний вопрос. Люди говорят, что в автономии в первую очередь нужно развивать экономику, а вопросы языка, они второстепенные. Ну, сейчас тут нужно подумать. По-моему, оба вместе одновременно должно все развиваться. Ну, эту мысль я слышу всегда в жизни гагаузской автономии. Да. Что вот сначала надо развивать вопросы экономики, поднимать, а потом уже можно заниматься и культурой. Ну, вот это потом... Давайте тогда так подумаем. Если мы экономику поднимаем, то значит у нас есть какое-то
автономия какая-то, да? Где мы поднимаем эту автономию? Она у нас есть. Да. Хорошо. А если нет гагаузского языка, какая автономия? О какой автономии может идти речь, если нет гагаузского языка? Давайте будем все делать вместе. Давайте делать вместе. Давайте гагаузский язык вместе развивать с экономикой, да? Потому что не станет просто надобности развивать эту экономику, если не будет Гагаузии. Если нет языка, нет Гагаузии. Гүллю, продолжим вторую часть дискуссии нашей передачи. И вот такой вопрос. Скажите, вы, наверное, следите за действиями властей автономии. Я хотела бы поговорить о депутатском корпусе Народного собрания Гагаузии. Конечно, мы с вами сегодня говорим о языке, ну, в первую очередь о языке, о том, как выполняются эти нормы, прописанные изначально в законе об особом правовом статусе Гагаузии. Что вас смущает в работе Народного собрания Гагаузии в части гагаузского языка, его присутствия или отсутствия? Отсутствие. Нет гагаузского языка, нет собраний на гагаузском языке. А почему люди не требуют, чтобы Народное собрание работало на гагаузском? Как вы думаете? Вот не требует народ, чтобы вы работали на гагаузском языке, чтобы вы проводили свои заседания на гагаузском. Есть отдельные депутаты, которые на протяжении одного заседания, может быть, там 2, 3, 4, ну, 6-7 фраз, да, выскажут на гагаузском языке. Есть такие депутаты. Большинство депутатов знают гагаузский язык и могут говорить на этом языке, но не говорят на языке. Мы тоже были депутатами Народного собрания Гагаузии. Это очень сложно. Дается людям говорить на гагаузском языке по всем вопросам, по экономическим, по юридическим и прочее. А если люди, депутаты говорят, мы заговорим, а нас люди не поймут, поэтому я лучше скажу на русском, нас так понимают все. И вот это оправдание, не оправдание, но это всегда имеет место быть. Вот как вы относитесь к тому, что Народное собрание Гагаузии 30 лет спустя не работает на гагаузском языке? Вот какую оценку можно дать депутатскому корпусу как руководству, которое обязано следить за выполнением законов? И в том числе о законе расширения сферы применения языка, где отдельными статьями прописано, что должны делать эти депутаты. Ваша оценка. Да. Значит, то есть Народное собрание не выполняет закон. Ну и что, не выполнять и не выполнять? А кто им мешает его не выполнять? Никто у них ничего не требует. А им просто легче, наверное. Не наверное, а точно. Им легче говорить на русском языке. Им не нужен просто гагаузский язык. Гюля, так не получается ли, что никто ничего не хочет? Ни власть, ни люди, наделенные властью, правильнее говоря, ни люди, которые являются жителями автономии, носителями гагаузского языка, гагаузами по национальности. Никто ничего не хочет. Да, согласна. Поэтому не работает закон, не выполняют депутаты. Депутаты ничего не делают, а народ от них ничего не просит. Ну, наверное, как раз будет очень уместно вот еще одна цитата, которую мы подготовили к этой нашей встрече. Значит, публицист Наталья Чеботарь, Ната Чеботарь, говорит о том, что наша проблема в том, что в современной Гагаузии, к сожалению, не только у нынешней молодежи, но и у людей среднего поколения до сих пор все еще отсутствует идея национального самосознания, самоидентификации и самоопределения. Все еще отсутствует то особенное чувство гордости за свой народ, свою культуру и традиции. Все еще до конца не осознается тревожная перспектива полной ассимиляции и исчезновения. Прокомментируйте, пожалуйста. По поводу вот последней мысли, полная ассимиляция и исчезновение. Ну да, мы идем к этому, но я же говорила, мы с тобой раньше, да, посидели, поговорили. Мы идем к этому, мы идем к этому спокойно, с маленькими шажками, осознанно. Осознанно, да, мы движемся прямо там. Но я же говорю, если мы, наши школы, не поменяем начальную школу, не силой, кровью, потом, не знаю чем, ну, язык стоит, во главе стоит язык, который исчезает. Давайте подумаем об этом. Но вы знаете, родители говорят, я далека от мысли, что вы этой идеей сможете убедить родителей, что вашим детям нужно пойти в начальную школу на гагаузском языке. Нас не убеждали, когда нас учили русскому языку. Вы знаете, сегодня нас не убеждали, нас силой учили. Смотрите, но сегодня никто мою маму не спрашивал, твой ребенок на каком хочет учиться, на молдавском, но тогда на русском?
Тогда не было выбора, а сегодня дети могут выбирать, и мы очень видим эту картину на уровне нашей автономии. Сегодня у нас и в Камрате, и в Вулканештах, и теперь уже и в Чадрунге есть классы с румынским языком обучения. Но там два лицея. Да, имея возможность Камрате, выбирать. Родители, если откроются классы с гагаузским языком обучения, то родители отдадут своих детей вот в другие школы, где мы это видели на примере нашего закона о расширении сферы применения гагаузского языка. То есть те стали отдавать детей в детские сады, где в основном дети болгары, и гагаузы стали отдавать своих детей в такие группы, для того, чтобы они не подпадали под программу изучения вот этого закона о расширении сферы применения гагаузского языка. Смотрите, очень интересная мысль. На протяжении всего времени жизни автономии, если в 2003 году, у меня просто конкретный случай, поэтому я помню, 2003 год, в молдо-турецком лицее, не лицей, молдавский лицей в Камрате, только открывался, только набирал свои первые там классы, было очень мало детей. И гагаузы не хотели отдавать своих детей туда, потому что дети будут учиться в русской школе. А сегодня эти лицеи, о которых говорит Лена Федоровна, они самые многочисленные лицеи в Гагаузии. Следовательно, за 30 лет жизни автономии мы, это власть, люди, которые избирали эту власть, мы убедили себя, наших детей, что нужно учить румынский язык, пойти надо в румынские лицеи и русские, потому что кому что предпочтительнее, а о гагаузском языке мы говорим меньше всего. То есть получается, что за 30 лет жизни автономии люди убедились в том, что если ты хочешь в этой стране реализовываться, то тебе нужно знать обязательно румынский язык и русский, потому что он тебе тоже даст какие-то более или менее широкие возможности. С гагаузским языком возможностей нет. Так, к этой мысли приводит вот эта история с тем, что родители выбирают. Сегодня есть выбор у людей. Тогда не было 30 лет назад. Нам нужно сделать, чтобы люди Почему выбирали. Гагаузский национальный университет, который создавал Леонид Добров, не прижился? Простите за глагол. Нужно было начинать, не прижился? С детских садов. Нужно было начинать со школ. И потом уже думаю, что нужно было делать университет. Базу нужно делать. Но вы знаете, в нашей студии... Мы все провалили в этой гагаузской автономии? Мы все проваливаем, и наш язык тоже проваливается. В нашей студии один из гостей... Мы видим, мы его теряем. Да, сказала о том, что нам нужно эту проблему осознать. Наверное, очень много найдется людей, которые будут критиковать наше высказывание сегодня. Где-то они были очень категоричны. Но, возможно, эта проблема была, когда мы продвигали закон о расширении сферы применения гагаузского языка. Никто не хотел признавать, что проблема есть, что дети не говорят на гагаузском языке. Сегодня никто не хочет видеть проблему, что мы Гагаузию как автономию можем потерять. И можем потерять не потому, что кто-то собирается ее у нас забирать, а мы можем потерять потому, что мы потеряем язык, соответственно, перестанем быть этносом, который имеет право на то, чтобы иметь автономию, самоопределяться. То есть сегодня эти проблемы надо осознать. Как сделать так, чтобы власти, а в первую очередь сами люди осознали эту проблему? Возможно ли это сделать? Наверное, Башкан и Народное собрание должны говорить об этом. Но они этого делать не будут, не готовы. Что делать дальше? Как пробудить у людей желание говорить об этом? Это самое сложное. Самое сложное войти в семью. Это самое сложное. Лена Федоровна мне много раз приводит пример. Ну как, Катерина Федоровна, вот там совершенно мертвый язык сделали живым, и язык живет и работает. Но как мы можем позволить себе потерять язык, который сегодня еще живет, есть? 60 лет, не больше. Что? Жить нашему языку. Вы так думаете? Вы знаете, 60 лет. Я думаю, да. Одна из моих знакомых в почему 60 лет? А почему 60? Давайте сейчас скажу. Потому что сейчас детей, которые говорят 1,5 годиков, 1,5-2 годика деткам, давайте посмотрим, сколько их по всей Гагаузии. Я вам скажу, может быть 5-6, не больше. Не, 5-6, не больше, честное слово. Ну, если заговаривают 1,5, не знаю, вряд ли они сразу, ну, допустим, что 3 года, да, вот возраст, когда дети уже говорят. Давайте 3. Давайте найдем, сколько детей, которые говорят в 3 года на гагаузском языке. Давайте найдем. Ну, у меня есть конкретный пример, когда я однажды попала в детский сад, где было 18 детей, дети пили молоко,
с булочкой, да, ели булочку. Я спросила, а что вы пьете? Мне сказали молочко еще как-то. Я сказала, на гагаузском можете сказать? Долго думали, и 2 детей сказали из 18. А моя бабушка говорит, сють, это было в 2016-17 году. Ну, 17-й год. Да. Сегодня и этих 2 вы можете не найти, сегодня, к сожалению. Не-не-не, сейчас точно не найдем. Давайте попробуем. Сделаем рейд, попробуем, я знаю, посмотрим. как вы болеете за язык и за гагаузскую автономию, и как вы как бы я не бесстрашно болела, высказываете как бы кто-то не болел, это факт, мы идем к этому. Но мы сами идем к этому. Но я же говорю, мы можем поменять ситуацию, и если мы сделаем наше начальное образование на гагаузском языке, это точно поменяется. Детский сад и начальное образование, и гагаузский язык выживет хотя бы еще на лет 200-300. Гюлю, вы были свидетелем того, как люди не хотели переименовывать улицу на имя Степана Топола в Камрате? Да. Были, да? Гюлю, вы помните, как противостояли нам, когда мы продвигали закон о расширении сферы применения гагаузского языка? Помню. Но мне кажется, что вся Гагаузия внимательно поднялась, чтобы сказать, что это не нужно делать. Представляете? Но сегодня используют этот закон только в теми статьями, в которых есть выделение финансов для того, чтобы издавать книги, проводить конкурсы и приписывать плюсы тому или иному управлению, которое провело этот конкурс. Да. Но не говорят на гагаузском языке политики. Только это используют. А вот, например, сколько там у вас было процентов делать собраний на гагаузском языке? Все прописано. Пусть покажут, сколько они сделали. Но никто же не требует от них выполнения этого закона. Вы понимаете, что в чем плюс нашей автономии для гагаузского языка? Сформулируйте хотя бы в завершении этой передачи какой-нибудь, вот в чем плюс в чем плюс автономии для гагаузского языка? Вот что дает гагаузская автономия для нашего гагаузского языка? Если у нас власти не говорят на гагаузском, но школьный предмет, он был бы так или иначе, даже если мы не имели бы гагаузскую автономию. Да, он мог бы быть как предмет. Он был. А что еще образование автономии, он уже вошел в школьную программу. В 1986 году я учила гагаузский язык в моей турецкой школе. То есть предмет был бы так или иначе. Да. А что дала автономия для сохранения развития гагаузского языка? Вот просто очень коротко. Ничего. Вот видите, ничего. Мы пришли после 30 лет к выводу ничего. Книги, которые некому читать. А зачем мы на них тратим деньги? Вот это у меня тоже вопрос. Если мы говорим о том, что сегодня в бюджете какая-то дыра образовывается, об этом говорят отдельные депутаты в Народном собрании. То есть, получается, за 30 лет не научились управлять финансами, для того, что не научились и так и не обозначили то, о чем говорил Кирилл Железогло, цитата Лена Федоровна читала. Национальная идея, он говорит, была в начале, а мне кажется, что и не было этой национальной идеи, хотя очень правильно он указывает на то, что национальная идея – это главное зерно для жизни автономии. Однозначно. Вокруг этой идеи должны были бы строиться все законы и деятельность и т.д. и т.п. То есть если всего этого нет. Не было языковой политики, до сих пор ее нет. Но вы знаете, мне очень не хочется заканчивать эту передачу вот на такой пессимистической ноте. Мы же оптимисты с вами. Мы оптимисты. Недавно одна из моих коллег, она сказала о том, что в церкви она услышала какую-то молитву, которую до сих пор всегда слушала на русском языке, она ее услышала на гагаузском языке. Слава Богу. Она говорит о том, что я просто даже передать не могу, как насколько это красиво, насколько это меня впечатлило, насколько это приятно, насколько это проникло, и я прониклась этой молитвой, потому что каждое слово, которое произносилось, оно отзывалось не только у меня в голове, оно отзывалось у меня в сердце. И я хочу сегодня, вот заканчивая эту передачу, пожелать, чтобы мы все гагаузы поняли, и, кстати, он очень любит слово «кыйметле», не судьбу «кыйметле», какая большая ценность для нас, наших жителей нашей автономии, наш родной язык, который делает нас уникальными, который дает нам, мы не чувствуем, потому что мы его не используем, но если бы мы его использовали вот так, как вот эта вот молитва, таким бы нам всем казался бы наш язык. Я очень хочу, чтобы мы все прочувствовали вот эту ценность нашего языка, чтобы мы стали требовать от депутатов, которых избираем, от башкана, которого выбираем, чтобы они его использовали, чтобы они доносили важность до каждого человека в нашей автономии. Тогда, как и сказал гость нашей прошлой передачи, наша автономия будет более сильной,
Вот язык должен нас объединить в первую очередь. Однозначно. Это связующее кольцо, как говорится. Gelin bitkide gagavuzlarozma gagavuşça danışalım. Hadi Да, danışalım danışalım. Gagavuşça. Peki, Demesin doğru. yani biz sadece Rus dilinde laf Biz ediyoruz ama gagavuzlara biz... danışıyoruz. Bizim kıymetli dilimizi, bana kalsa biz hepsimiz lazım, duyalım canımızın içinde, ruhumuzda. Da o zaman bizim o dilimiz sanırım geçecek bizim uşaklarımıza da. O bizim içimizden geçmese biz onu uşaklara da veremeyeceğiz. Uşaklara dili büyün verme en önemli işlerden biridir bizim için. Çünkü bizim önümüzde öyle bir durum var. Hani biz dilimizi kaybediyoruz. Biz bunu duyarız. Biz bunu görüyoruz. Ama ailede eğer Gagavuşça laf edilerse, başkanlıkta eğer Gagavuşça, halk topluluğunda eğer Gagavuşça laf edilerse, bizim olacak kolayımız doğurtma bu durumu. Dediğim gibi 60 yıl gibi görüyorum. Ama güzel adımlar, kıymetli adımlar yaparsak, biz bu kaybı var nasıl durgudalım. Dilimiz bizim yaşasın ta çok. Güzel laflar, pek Hadi güzel. bulalım o kuvveti, toplanalım gene de. Böyle dedi Güllani, bu kolverimin bitkisinde hadi Gagavuzlara da kendimiz Gagavuşça danışalım. Bu sorular anglarından bugün açıkladık bu kolverimde. Elbette ona bize dini. Burada 3 Gagavuz bulunardı bugün ama sanırsam bizi daha da çok insan baktı, gördü. Bekim çoğu bu fikirlerle kayıl değil. Öyle de var nasıl olsun. Çünkü serbest yerde, serbest devlette türlü bakışlara yer var. Doğru. Ama biz isteriz sadece söyleme hani Gagavuzların borcu yaşatma, taşıtma Gagavuz dilini. Nice biz bunu yapacağız? Bu bizim işimiz. Burada yok ne Moldovan, ne Bulgar, ne Ukrayna, ne başka halkların kabahati. Nasıl yapalım da gülüntü olmayalım, kaybetmeyelim kendi dilimizi. Ama işledelim, yaşatalım, hem de içtirdelim daha çok yıllar ileri başka evlat boylarına da. Lena Fedorowna, siz bitireceksiniz bu programı bugün. Da, ben de hep Gagavuz dilinde isterim danışma hepsine kim bizi seyreder. Pek çok sıra yaşamakta olur öyle işler, anglar dil bizim elimizde. Biz istesek de istemesek de biz yokunca o işleri değiştirelim. Ama tetyo ne bağlı Gagavuz dilinden, o halis bizim elimizde. Her bir insan kim yaşar Gagavuz'da. Yapalım bizim elimizden gelen işleri de bu güzel, kamil, şıralı, yalpak bir dilde ta çok yıllar, çok asırlar laf etsin bizim de yıllar boylarımız. Allah versin. Sağ Allah Da versin. olmasın öyle hani Gagavuzya'nın 30. yıl dönümünü kutlarkana yön plana çıksın, öyle olsun. Yön plana dil çıksın. Kutlamaklar olarsa da ilkin Gagavuz dilini laf etme, hem de Gagavuz автономиясının köşesini, en önemli köşesini göz altına alma. Друзья, это вот было наше такое общее решение. Мы обратились к нашим жителям автономии на родном гагузском, для всех нас родном гагузском языке. Ну а для вас мы говорим, смотрите наши выпуски Гагаuz Медиа, YouTube канал, проект «Единомышленники», Елена Карамит, Екатерина Жекова. Мы всегда здесь, и наших гостей мы приглашаем для того, чтобы раскрыть больше скобки по тем вопросам, которые интересуют граждан нашей Молдовы. Оставайтесь с нами. Мы все хотим достойных условий жизни. Мы все хотим качественной медицины. Мы все хотим хорошие дороги и коммуникации. Мы все хотим высокие зарплаты и пенсии. Мы все хотим, чтобы работали законы. Мы все хотим лучшего для Молдовы, и это нас объединяет. Значит, мы единомышленники.